продвижения и поддержки молодежных инновационных идей и проектов. Четвертый форум направлен на создание межвузовской платформы для реализации основных направлений белорусско-российского интеграционного сотрудничества по поддержке талантливой молодежи в области образования, науки и инновационной деятельности. В форуме принимают участие молодые ученые и специалисты, студенты, магистранты и аспиранты вузов инженерно-технологического профиля союзного государства, представители органов государственного управления, научных организаций, субъектов инновационной инфраструктуры и промышленные предприятия. Разрешите представить президиум пленарного заседания форума проектов программ союзного государства 4-го форума вузов инженерно-технологического профиля. Кубрин Алексей Александрович, заместитель государственного секретаря Союзного государства России и Беларуси. Богуш Владимир Анатольевич, первый заместитель министра образования Республики Беларусь. Шумилин Александр Геннадьевич, председатель Государственного комитета по научному Республики Беларусь. Чижик Сергей Антонович, первый заместитель председателя Президиума Национальной академии наук Беларуси. Хрусталев Борис Михайлович, директор Белорусского национального технического университета. Драгунов Виктор Капович, проректор по научной работе инновационного исследовательского университета МАИ, организатор форума. Дмитриев Сергей Михайлович, ректор Нижегородского технического университета. Также в зале присутствуют наши гости и организаторы. Корсаков Александр Николаевич, начальник департамента военно-промышленного комплекса Союзного государства. Осипов Михаил Сергеевич, начальник отдела военного и оборонного сотрудничества Постоянного комитета Союзного государства. Стрельченко Сергей Георгиевич, ответственный секретарь Парламентского собрания Союза Беларуси и России. Стова Александр Георгиевич, начальник отдела организационно-аналитического департамента Постоянного комитета Союзного государства, а также представители ведущих вузов Республики Беларусь и России, министерств, ведомств и ведущих предприятий. К микрофону приглашается ректор Белорусского национального технического университета, академик Национальной академии наук Беларуси Борис Михайлович Хрусталев. Спасибо. Уважаемые руководители высших органов власти и государственного управления, уважаемые участники и гости 4-го форума союзного государства вузов инженерно-технологического профиля. Сегодня в Белорусском национальном техническом университете начинает работу форум проектов программ союзного государства, организованный и проводимый при поддержке Постоянного комитета союзного государства, Министерства образования Республики Беларусь и Министерства образования и науки Российской Федерации. Как уже отмечалось, организаторами форума с белорусской стороны выступает Белорусский национальный технический университет, с российской Национальный исследовательский университет МАИ. Можно уверенно сказать, что прошедшие предыдущие 3 года форумы вузов инженерно-технологического профиля союзного государства стали одним из крупнейших мероприятий на территории Евразийского экономического союза в области образования, науки и инновационной деятельности. Их проведение позволило создать эффективную платформу для взаимодействия технических вузов Беларуси и России, заметно активизировать вузовское сотрудничество, включая академическую мобильность студентов, преподавателей, ученых и специалистов, обмен опытом и технологиями. Принятые на них решения способствовали организации подготовки научных кадров и специалистов высшего и среднего звена по приоритетным направлениям модернизации промышленных предприятий союзного государства. Важным направлением кооперации явилась также сложившаяся практика прохождения стажировок белорусскими и российскими специалистами в университетах, научных организациях, промышленных предприятиях наших стран.
Так, в ходе стажировок решаются вопросы не только научно-технического характера, но и происходит обмен опытом по интересующим обе стороны проблемам. Налаживаются личные контакты между учеными и специалистами. Здесь поэтому очень важно, чтобы академическая мобильность охватывала не только студентов, магистрантов, аспирантов, но и весь научно-педагогический потенциал. Здесь также можно отметить, что первые конкретные шаги в этом направлении уже сделаны. Так, в соответствии с решением форума, студенты, магистранты, аспиранты и молодые ученые ПНТУ участвуют в проводимом в Нижнем Новгороде Всероссийском молодежном форуме «Молодежный инновационный центр» и других стратегических важных для развития экономики проектах и мероприятий. Это, несомненно, способствует формированию инновационной активности нашей молодежи. Еще одна сфера совместных интересов – подготовка инженеров для атомной энергетики. Так в Республике Беларусь, так и в России. Например, в подготовке кадров для ядерной сферы активно содействие нашему университету оказывали и продолжает оказывать Нижегородский государственный технический университет имени Алексеева, Ижевский государственный технический университет имени Калашникова, Научно-исследовательский университет МАИ. Наиболее способные выпускники ПНТУ уже сегодня получили возможность продолжать обучение в магистратуре и аспирантуре этих и других российских вузов. Пользуясь случаем, уважаемые участники форума, выражаю искренность и признательность руководству указанных российских университетов за неоценимую помощь в подготовке будущих инженеров-ядерщиков. В этой связи с удовольствием хотелось бы проинформировать участников форума о том, что на прошедшей в сентябре текущего года в Вене 59-й сессии Генеральной конференции Международного агентства по атомной энергетике МАГАТЭ Республика Беларусь была избрана в Совет управляющий этой уважаемой организацией МАГАТЭ на 2015-2017 годы. Избрание нашей страны в Совет управляющий подтверждает авторитет нашей родной Беларуси, активно развивающей ядерную энергетику и использующей широкий спектр ядерных технологий в науке, медицине и ряде отраслей экономики. Членство в Совете управляющих предоставит Беларуси возможность принимать непосредственное участие в принятии, подчеркиваю, ключевых решений МАГАТЭ по всем направлениям его деятельности. И еще раз могу повторить, до 2017 года. А там, я думаю, мы продолжим это членство нашей страны в Совете управляющих этой уважаемой организации МАГАТЭ. Кроме того, ПНТУ стал членом региональной сети ядерного образования и подготовки персонала в области атомной промышленности, получившей название «Старнет». Участие в проекте «Старнет» открывает новые возможности для взаимодействия с 10 вузами 6 государств по вопросам стандартизации программ подготовки будущих инженеров-ядерщиков, признания дипломов, обмена студентами и преподавателями, научно-технической информацией и новыми, что немаловажно, технологиями. С учетом сказанного становится очевидной необходимостью создания вузовского центра союзного государства по подготовке, переподготовке и повышению квалификации кадров для ядерной энергетики, включающий белорусское отделение в структуре Белорусского национального технического университета, российское отделение в структуре Нижегородского государственного технического университета имени Алексеева. На наш взгляд, этому центру можно уже сегодня придать статус координаторов по данной проблеме. И здесь, конечно, мы просили бы постоянный комитет союзного государства рассмотреть этот
вопрос. Как отмечалось, важным направлением совместной работы является создание единой информационной платформы для обеспечения образовательной, научной и инновационной деятельности. Мы совместно способны уже сегодня начать работу по созданию системы доступа к электронным ресурсам, генерируемым учреждениями высшего образования Беларуси и России, которая позволила объединить электронные библиотеки, репозитории открытого доступа, тем самым создав единую открытую точку доступа к ним. Это очень важный вопрос, уважаемые коллеги. Это дает нам возможность анализировать результативность нашей научно-исследовательской деятельности, дать толчок для формирования базы аналитических материалов о состоянии научных исследований и разработок наших ученых и специалистов в рамках союзного государства. Самое главное, это дает возможность нашим молодым ученым действительно проявить себя и реально реализовать те идеи, которые у них на сегодняшний день имеются. Важно отметить, что сегодня в России уже формируется карта российской науки. Это важнейший, как говорится, документ. В Беларуси эта работа находится на начальной стадии. Надо это признать. Однако, на наш взгляд, совместными усилиями мы могли бы через 3-4 года, подчеркиваю, хотя, как правило, на это уходит 5-6, а то и более лет, но мы могли бы через 3-4 года сформировать карту науки союзного государства. Это очень важно для решения общих экономических вопросов. Создание единого блока индекса научного цитирования. Данный подход также поможет нам качественно повысить каждое звено в цепочке. Поиск, фундаментальные исследования, прикладной аспект и передача разработок. Не внедрение, подчеркиваю, а передача разработок в реальный сектор экономики. Единого научно-технологического и образовательного пространства Республики Беларусь и Российской Федерации определены как приоритетные. Сегодня ни у кого не вызывает сомнения, что только через инновационное развитие отраслей и сфер экономики возможно активное присутствие любой страны на внешних рынках. Глава государства при инаугурации еще раз подчеркнул, что нам нужна реальная инновационная экономика и экономика знаний. В Республике Беларусь, как и в Российской Федерации, инновационная политика положена в основу планирования социально-экономического развития государства. В нашей стране, начиная с 2007 года, разрабатывается и реализуется государственная программа инновационного развития, основным содержанием которых является реализация наиболее высокотехнологичных и прорывных проектов. Так, в результате выполнения данных программ 7 по 15 годы в стране создано более 1000 новых предприятий и производств, а объем производства инновационной продукции превысил $22 миллиарда США. Создано более 30 тысяч рабочих мест. Определенный положительный опыт экономической кооперации, безусловно, наработан нами в рамках союзного государства Беларуси и России. За годы строительства союзного государства реализовано несколько десятков совместных научно-технических программ, многие разработки получили международное признание. А взаимодействие регионов Беларуси и России на протяжении длительного времени играет роль фактора, вносящего весомый вклад в позитивную динамику развития экономических связей. Фактически стартап-тур. Ну и повторюсь, за первое место в этом стартап-туре мы значительно увеличили финансовую составляющую проекта. За первое место выдается приз в размере 17 миллионов рублей. Но еще более важно, что можно получить до $10 тысяч на реализацию своего проекта. Это грант, который возвращать, ну, конечно, читаться за него придется, но который возвращать не обязательно. Мы развиваем сотрудничество со Сколково. В мероприятии летней школы Открытого университета Сколково приняли участие молодые ученые из Беларуси. Этот проект объединил талантливых молодых исследователей России, Беларуси, других стран СНГ, заинтересованных в развитии совместной научной и инновационной деятельности государств-участников. Таким образом, в Республике Беларусь и Российской Федерации интенсивно развивается движение стартапов. Появились новые идеи, бизнес-сообщества начинает понимать их выгоду и вкладывать средства. Государство заинтересовано в привлечении молодежи к интенсивному развитию собственных идей в сфере высоких технологий. Участники форума
уважаемые коллеги, нынешние и будущие, Национальная академия наук Беларуси, безусловно, приветствует и с удовольствием отмечает важность такого события, как форум вузов инженерно-технологического профиля. Мы вчера на нашем заседании еженедельном обсудили этот вопрос и отметили, безусловно, очень высокую остроту данного события и своевременность данного события. В данном зале на базе нашего флагмана Белорусского национального технического университета собрались и преподавательские кадры, и студенты, аспиранты, причем студенты-аспиранты двух государств. Я так понимаю, это лучшие студенты, это лидеры, если не сегодня, то есть после огранки в будущем. И самое главное, я уверен, что это патриоты наших стран, которые будут во многом определять наше и ближайшее, и последующее будущее. Особенно в тех условиях, которые сегодня складываются в мире, условиях импортозамещения, как важнейшей статьи успешного будущего. Одного из организаторов форума Московского энергетического института. Я хочу вас сердечно всех поприветствовать. Также хотелось бы сказать слова благодарности руководству Белорусского национального технического университета за то, что предоставил столь прекрасную площадку для проведения этого форума. Ну и, конечно, выразить признательность всем сидящим в зале, что они нашли сегодня время и пришли для того, чтобы участвовать в этом форуме. Что хотелось бы сказать? На сегодняшний день, как и в России, так и в Беларуси, основной задачей является подготовка кадров, способных работать как в области науки, так и в области образования. Всем известна, наверное, крылатая фраза «кадры решают все». Да, действительно, это так, и на сегодня чтобы решить эту задачу, нужны какие-то механизмы. Вот одним из таких механизмов, на мой взгляд, могло бы стать реализация совместных проектов, научных проектов между российскими и белорусскими вузами. Примером такого проекта может на сегодняшний день служить реализация проекта «Износостойкость» между БНТУ и МЭИ. Я думаю, что этот проект будет успешным и на выходе, в общем-то, даст хороший результат. Что хотелось бы сказать еще? Ведь таких проектов на сегодняшний день может быть много. И тематика должна быть разнообразна этих проектов. Ну, например, мы на сегодняшний день готовы участвовать в проектах по тепловой атомной энергетике, по проектам в области электротехники. Как уже здесь звучала очень интересная тематика, это аддитивные технологии. И если говорить МЭИ, то у нас накоплен достаточно богатый опыт в области электронно-учебных технологий, где сейчас реализуется международный проект по созданию элементов бланка интернационального термоядерного реактора. То есть тем таких много. И поэтому я обращаюсь к молодой части этого зала. Дерзайте, находите себя. Если мы вспомним еще слова классика, что идея, когда идея овладевает массами, она становится материальной силой. Поэтому, коллеги, друзья, я желаю всем успехов в проведении этого форума и надеюсь на то, что в результате этого форума у нас установятся теплые дружеские отношения и появятся деловые контакты. Успехов всем! К микрофону приглашается ректор Нижегородского технического университета Сергей Михайлович Дмитриев. Добрый день, уважаемый президиум, уважаемые коллеги, дорогие ребята, участники 4-го форума вузов инженерно-технологического профиля. Вот уже 4-й раз мы собираемся, и могу сказать, что из года в год
результаты форума становятся все лучше, если можно так выразиться. Ну и вот здесь Борис Михайлович уже сказал, что следующий форум мы попытаемся посвятить развитию энергетики вообще и атомной энергетики в частности. Как вы знаете, Нижегородский государственный технический университет уже четвертый год проводит подготовку кадров для строящейся Белорусской АЭС. Более сотни студентов БНТУ и БГУ совместно прослушали образовательные программы в нашем техническом университете, провели лабораторные работы, практические занятия. Но основой работы нашего университета является не только обучение за партой, скажем так. Да, нельзя инженера подготовить за партой, и все мы об этом знаем. У нас сегодня более 14 базовых кафедр на промышленных предприятиях Нижнего Новгорода, предприятиях Росатома. Создана кафедра системы управления жизненным циклом сложных объектов, которую возглавляет Валерий Чермаленко, директор, президент объединенной группы компаний. И там также проходит подготовку студенты белорусских вузов, Белорусского национального технического университета и специалисты, строящиеся Белорусской АЭС. Сделать фотографию коллективную в связи с началом 4-го форума. И, безусловно, дальнейшие наши действия будут в соответствии с программой, которая у каждого из участников есть. Уважаемый президент, если не возражаете, просим, пожалуйста. Один момент я хочу только добавить, что, уважаемые присутствующие участники, я хочу сказать, что в эти дни форума пройдут круглые столы, научно-практические семинары и конференции, лекции, бизнес-тренинги в сфере образования, науки и техники, инновационной деятельности, в которой принимают участие представители 36 вузов из Российской Федерации и Республики Беларусь. Поэтому приглашаем всех принять участие. Будут интересные выступления, будут интересные лекции ведущих ученых и специалистов как с Республики Беларусь, так и с нашей родной России. И вы знаете, самое главное, вот то, что я говорил в своем выступлении, было бы хорошо, если бы действительно приняли активное участие в этих дискуссиях, высказали бы свои предложения и свои идеи, то есть, если можно так сказать, сделали бы мозговой оттак по тем направлениям, которые будут рассматриваться на этих секциях и семинарах. Вы знаете, даже 10 самых таких, на первый взгляд, может быть, и нереальных на сегодняшний день идей и предложений, они в порядке обсуждения обретают какое-то уже значение, и действительно через 2-3 года они будут реализованы. И вот то, что мы говорили, эти проекты могут принять самое активное участие в конкурсе на получение гранта. Мы все-таки надеемся, что поддержат нас. Алексей Александрович, поддержат нас все-таки. Ну давайте попросим, чтобы нас поддержали. По крайней мере, 3-4 гранта для молодых специалистов, это студенты старших курсов, это магистранты. И 3-4 гранта это для наших молодых ученых. Аналогичные такие конкурсы проводит наша Национальная академия наук. Аналогичные такие же конкурсы проводятся и в Российской Федерации. И если мы лучшие выберем, и через соответствующие комиссии, созданные министерствами и ведомствами наших стран, мы отберем лучшие, это будет прекрасный стимул для молодых ученых. И как здесь все выступающие отмечали, дорогие ребята, за вами будущее. Мы других ученых нигде не выпишем. Мы должны иметь своих и докторов наук, и академиков наук, и руководителей наших крупных предприятий, и соответствующих руководителей министерств и ведомств. Вся надежда на вас. И вот сегодня все время звучало, как нам сделать так, чтобы повысить инновационную активность наших молодых людей, наших молодых ученых. Это главная задача сейчас для нас, более старшего поколения. И вы знаете, вот эти слова говорил и
наш президент Александр Григорьевич Лукашенко на инаугурации. Так что вся надежда на вас. Ну а теперь выполняем красивую, как говорится, миссию, которая на память будет. Сделаем фотографию. Как разведка донесла, дождик уже закончился. Да, пожалуйста. Коллеги, секундочку, пожалуйста. Ну вот раз Борис Михайлович так настойчив, значит, в ближайшее время у нас уже подготовлены материалы по учреждению премии союзного государства по науке и технике. Если вот Борис Михайлович это имеет в виду, то готовьте соответствующие свои предложения. И, понятно, в рамках союзного государства эта тематика будет рассматриваться. Понятно, готовы там видеть в первую очередь молодых ученых. Поэтому начинаем поддерживать.